Когда и где можно купить фейерверки в Норвегии? Продавать и покупать фейерверки в Норвегии разрешено только во время Рождества под Новый год. Конкретные дни и время различаются в зависимости от муниципалитета. Он также может меняться от года к году. Поэтому лучше всего найти, например, ближайший магазин «Европрис» и в обзоре интернет-магазина «Проверить», когда в данном магазине продаются фейерверки. Не каждый магазин может продавать фейерверки. В Осло я с трудом нашла магазин, в котором будут продавать фейерверки. Заранее зайдите на сайт и найдите ближайший магазин, в котором будут продаваться фейерверки и в какие дни. Также стоит отметить, что Европрис не имеет права продавать фейерверки онлайн. Также на сайте Европрис вы можете посмотреть видео салюты, которые есть в продаже, и выбрать себе понравившийся.